технологии, которая называется художественная реставрация, не существует. Ни один доктор, какими бы пломбировочными материалами, какой бы там умницы не был, он вам не сделает. Здравствуйте, меня зовут Пикалова Наталья, я врач-стоматолог, приветствую вас на моем канале. Сегодня поговорим на очень интересную тему, которая называется художественная реставрация. Что это за технология? Почему эта тема очень интересна? Скажу сразу, что технология, которая называется художественная реставрация, не существует. А почему же эта тема очень интересна? Ну, потому что это в своем названии, вот выражение художественная реставрация, оно уже такое как бы красивое выражение, то есть два слова, и художественная, и реставрация. И вот вместе они сочетаются, художественная реставрация, и появляется одно такое большое красивое выражение, и это всех привлекает, и люди желают приобрести это красивое слово, интересуются, что оно по себе значит и так далее. Так вот, почему же эта технология не существует, а выражение есть? Давайте разберем. Ну, во-первых, что такое реставрация? Слово реставрация, оно само по себе подразумевает, что это будет незаметно, эстетично и функционально, да? И добавлять сюда эпитет художественный, ну, смысла нет абсолютно. Да? Реставрация. Ну, вот есть пломба, которая вот просто была полостью, ее чем-то залили, там, цементом, амальгамом, композитом, неважно, то есть как бы полости нет, но мы видим пломбу, мы видим, что нет анатомических ориентиров, но, естественно, какая-то реставрация, ну, не какая-то пломба, да, а вот реставрация это все-таки когда мы приближаемся к цвету собственного зуба, когда мы стараемся восстановить анатомическую там поверхность, да, то есть, ну, например, речь идет о жевательной группе зубов, хотя и о передней тоже. Небная поверхность, там углы зуба, тоже это имеет значение, да. Это мы уже можем назвать этот метод реставрации, да. Зачем сюда надо добавлять слово художественное, непонятно. Но на самом деле есть здесь смысл. Как правило, слово художественное добавляют специалисты, которые занимаются терапевтическим лечением разрушенных зубов. Ну и как бы достаточно посещают курсов, лекций там в своей стране, за рубежом, то есть читают, интересуются и так далее. То есть ставят для себя задачу, ну, выполнить данную, то есть ставят для себя выполнение задачи, ну, как можно на высоком уровне, то есть применяют хорошие материалы. Что значит хороший материал? Материал бывает тоже разный. Бывает там материал Made in Украина, да, ничего не имею против, но он, ценовая как бы политика, его говорит само за себя, то есть, да, для определенных там как, то есть, ну, композит, который может даже неплохо, ну, не то что как бы фиксироваться, но он никакой эстетики не обладает. То есть это просто даже невозможно из него сделать именно реставрацию, да, так, чтобы это было незаметно. А хороший материал, он достаточно имеет высокую как бы ценовой уровень, и человек, который работает, ну, качественным, да, дорогостоящим материалом, он, как правило, у него и все остальное довольно-таки дорогостоящего. От боров, полировочных резинок. Человек, как правило, то есть много читает, интересуется и так далее. И, конечно, эта работа, она будет другого уровня. И вот это, чтобы все вот это не объяснять, вот этот как бы придумали термин художественная реставрация. А на самом деле вы просто врача должны выбрать, да, то есть вот в поликлинике там за 15 минут 30, да, или там, ну, как бы другой немножко уровень. Не потому, что он сделает по другой технологии. Это не технология есть художественная реставрация, это просто задача, как бы навыки, опыт у человека немножко другой. И все остальное,
более высокого уровня, поэтому, ну, прижилось вот это вот название художественная реставрация. На самом деле это просто как бы терапевтический метод лечения, восстановления зубов у специалистов, которые, у которых это поставлено не на поток, а которые индивидуально подходят, ну, вот, к решению вот данной проблеме. Да, но, конечно, что хочу сказать. Везде есть свои плюсы и минусы, ограничения. Метод внутриротового восстановления, вот такого терапевтического, он, как правило, экономичнее, например, ну, по сравнению с тем же керамическими винирами, да, там, керамическими вкладками и так далее. Но он имеет свои недостатки. Какие же? Ну, если разрушение зуба достаточно серьезное, то там вообще коронка показана, да, то есть если разрушение больше 2/3, никакие реставрации, либо там депульпированный зуб, ну, никаких реставрациях внутри ротовых быть не может, да. Конечно, можно это сделать, но это не будет реставрация, потому что буквально через год-два все это будет заметно, потому что напряжение тканей, оно будет как бы определять границы, и границы этой реставрации, и такие реставрации долго, ну, не будут служить. То есть при очень больших разрушениях там уже показано восстановление коронками. Если зубы живые, если разрушения не очень большие, но все равно они довольно-таки большие. То есть что значит большие? Ну, например, на переднем зубе это выходит на переднюю поверхность, а на жевательном зубе нарушены все анатомические ориентиры в виде там бугров, да, скатов, бугров, то достаточно как бы незаметно на переднем зубе или функционально на жевательном зубе ни один доктор, какими бы пломбировочными материалами, какой бы там умницы не был, он вам не сделает. Почему? Потому что, ну, например, восстановить анатомическую форму жевательного зуба может доктор сделать красиво, замечательно, руки золотые, голова там умничка, все. Но он вам скажет: закройте рот. Рот закрыли, а рот-то не закрывается. Он возьмет бор, начинает все это убирать, пришлифовывать, и от этой красоты ничего не остается. То есть такие методы, если довольно-таки широкое, обширное разрушение, но зуб живой, это лучше всего, если речь идет о реставрации, именно восстановлении функции, это делать лабораторными методами. Если там у вас фиссурный кариес, кариес в стадии пятна, вам изумительно может сделать это умничка доктор, хорошими материалами во рту заполировать, будет стоять очень долго, очень долго. Десятки лет может такая быть реставрация стоять, да, то есть не пожалеете никогда, если вовремя пролечите этот зуб. Но если он уже довольно-таки серьезные имеет повреждения, то доктор вот восстановить, чтобы это было незаметно и функционально, лучше это сделать лабораторным методом. А что касается передних зубов, да, то есть там, если когда вот уже поражение вышло на переднюю пластинку, да, то есть щечную, то граница между пломбировочным материалом и зубом, она будет видна всегда. Она, если не будет видна в этом году, она будет видна в следующем. То есть она будет видна. Поэтому что советуют? Профессионалы облицовывать весь зуб композитным материалом. Но такие реставрации, понимаете, какой бы умничка их доктор не сделал, они видны, ну, за несколько метров. Почему? Потому что это зубы как бы пересушены, они безликие, они вот как вот однородные, да, то есть нет в них, как вот у такого естественного зуба, вот игры цветов, эмали и так далее. Да, это, конечно, лучше, чем отсутствие зуба, да, это лучше, чем кариес, да, это вот иногда лучше, но, конечно, вот именно реставрация, если вот уже большое, обширное, то есть поражение того же переднего зуба, это только винир, и даже композитный винир, он будет симпатичнее, чем внутриротовая облицовка. Почему? Потому что композитный винир более прочный материал. Что значит более прочный? Он более насыщен именно неорганическими составляющими, вот именно кварцем, самой керамикой. Вот. И там меньше смолы, и он, плюс еще он отполирован в технических условиях очень
ну, довольно-таки более качественно, чем врач это может сделать внутриротовым методом. Ну, просто по техническим причинам. И он будет, даже композитный винир, он будет смотреться намного симпатичнее, чем полная облицовка художественной реставрации. Но, повторюсь, такой технологии нет. Это просто, ну, как бы специалист, который занимается, ну, вот такой направлением эстетики. Вот. Ну, конечно, преимущества какие? То, что это может быть намного дешевле, да, чем винир. Вот, то есть, это да. То есть, такие моменты. А потом, что еще сказать? Да, по цвету. По цвету, вот, например, подобрать пломбу по цвету. Тоже как бы художественная реставрация. По цвету идеально. Никогда ничего подобрать нельзя. Почему? По цвету можно подобрать, когда, например, полость не выходит на переднюю поверхность зуба, да, то есть тогда у вас будет совершенно с небной стороны реставрация незаметная, да, или, ну, какое-то там маленькое очень пятно на зубе, которое можно, ну, приблизительно и, может быть, на первых порах вообще неотличимо будет от зуба, но пройдет время, пройдет год, два, три, зуб меняется в цвете, это раз. А материал тоже меняется в цвете, но они по-разному меняются. Материал, как правило, белеет, а зуб, ну там различные процессы происходят, он становится и насыщенным, и более темнеет и так далее. И само по себе краевое прилегание, вот, реставрации, оно будет отличаться. И в любом случае, вот если она большая как бы реставрация, оно будет с течением времени заметно. Даже небольшая, даже клиновидные дефекты, они тоже с течением времени становится все равно заметным. То есть плюс, это потому что зуб и пломбировочный материал живет каждой своей жизнью. У каждого разная структура, разная химическая формула и все остальное. И поэтому в любом случае, и даже если сейчас у вас эта пломба незаметна, ну, реставрация, правильно говорить реставрация, потому что пломба это вот когда пломба залили ее, нет, не восстанавливал никто там ни по цвету, ни по форме, а это все-таки реставрация. Вот, то есть, ну, даже изумительная реставрация, она требует ухода в виде полировок, возможно, даже корректировок, вот, и она не будет у вас незаметна. Вот, если прям вот незаметно, это вот керамические виниры от 7 до 7. Почему, значит, ну, или там от 5 до 5, насколько улыбка, дикция обнажает зубной ряд. Почему? Потому что даже если к вам сейчас вот подберут коронку, винир, ну, рядом стоящие зубы, они также будут меняться в цвете. И зуб тот, на котором стоит винир, он будет меняться в цвете. И фиксирующий материал под винир. То есть как бы чудес не бывает. Чудес не бывает. Но самой технологии художественной реставрации ее не существует. Это обыкновенная реставрация, только специалист ставит перед собой более высокие задачи. Вероятно, она будет сделана из более высококачественных материалов, которые, конечно, должны отразиться на ее стоимости. Спасибо за внимание. Задавайте вопросы. Буду рада на них ответить. Что интересует пациентов. Подписывайтесь на мой канал.